Всем привет, Всем привет, дорогие друзья! С вами Аня, с вами Паша. Это вторая привет. серия влога. Влога, да, да, да. Влог. И опять, да. Целое лето будут влоги. По четвергам мы выходим, так что... Можем еще придумаем выходить. Ага. А, у меня же посред, да, у меня ця, какие там. Гимнастика? Да. Гимнастика? Да. Короче, четверг и воскресенье он. Мы будем выходить. Да. Да. А да. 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 Я Паш. Свою камеру, да, у тебя и вебка хорошо снимает, и что да такое? Ай, блин. Все, короче. Да, пофиг. Так, мы идем. Мы идем, мы идем, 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 так. Давай номер с соседкой спалим, чтобы не Я иду в сирене, о. Давай классно, получается закрыли. Так, вот какая сирень у нас. И Паша еще прыгал. Паша, что было <laughs> Паша <Пало> пропустилась. <laughs> Злость. И, короче, я остановила на паузу, потому что там трактор. И сильно громко. Сейчас, короче, ветер может поливать, потому что... Сейчас ветер на, э, на, улице. Короче, очень сильный ветер. На улице. Ну, солнце и ветер, свита и... Холодно. Ты куда пошел? Ты что, офигел, что ли? Это наше щены, это такое место. Шалковицы. И Паша, короче, сейчас на ней залезать будет. <решил> <решил> Паша, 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 Паша. <решил> что ты делаешь? <решил> <решил> ну, <да. решил> Дед приехал, так что мы сейчас спалим машину, короче, только номер машины мы, конечно, не спалим. Тут просто машина мы спалим. Все. Так, мы, мы, продолжаем. Это машина, да, да. Машина, машина, да. Мы, конечно, номер не покажем. Бо слишком уже будет. Да. Ой. Ой. Наши подписчики, блин, вот и Подписчики поддерживают твои видео и, короче. Конец. Конец просто будет. Конец. Да. Конец. Так. Это про на основной будет программой. 230-30 на машину. Я сейчас быстренько спалю с видом. Не получилось ничего. Не получилось нифига. Не получилось. Давай, давай зажигалки спалим, давай, давай. Ну, Пав, ты сказал, что давай спалим, ну давай. Ну так говорится, спал. Я тебя понял, я тупой. Ну, ежик лысый. Там оса пролетела рядом, прям со мной, прям рядом. Геть рядом. У -у -у. Да, Паша? Да. Э -э Ой, по паша, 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 Паша. По взгляд Павлика. <laughs> ну, как всегда, конечно. Я пошел в ветер. Вот летом, может, не будет такого Эй! ветра, конечно, не будет ветра такого. И... Я в магазине, Аня. <свят> Ну, как всегда, конечно. Ничего ну, не меняется. Ни капельки Эй! не меняется сегодня. За сегодня будет три серии. Да. А завтра, завтра школа. Завтра, Татра все плохо. Завтра английская. У меня сегодня армейская. У меня сегодня не было армейской. Ты что делаешь, Паш? Ты что растения ломаешь? Это же будущее дерево. Ты что делаешь? Ты что делаешь? И уничтожает да. Де... Но... Уничтожает. Ты ничего не делаешь? Говорю, что уничтожает. Попробуй докажи, что ты ничего не делал. Боже мой. Никогда не так <решит> Камеру. Аналогично. Паша, короче, пошли. Во. Чего? Так. Ай, ё Давай, спали мою хату. Я твою хату не спалю. Так и свою. Я не палю. Я не спалю все аналогично. Эм, Паша, вопрос, что у вот тебя все рисовал? Надо заменить. Я понимаю, мы просто летом таким занималась. Ну, не этим же шли, а там. Нет, я твой дом у... не спалила. А таких домов 300 миллионов штук. Ты попробуй найди еще твой Вона зараз видно, тільки мою стару хату. І мою основної хати не видно. що ти там живеш? Не, я там не живу. Я он, там не живу. Там слишком то. Як ми як ми її називаємо? Та хата. Коротше, це було ще поза позапросим літом. Паша ми зараз будемо розказувати аналогі. Аналогічно мене це слово в голові застряло. Короче, ми зараз будемо розказувати паранормальне явище. Помниш, Паш? Короче, ви тут з Владиками, що у тут, от тут вони збирали равликів, а вон там то відео дерево таке. Ось, ось, ось. Ми до нього направляємося. Ми його назвали проклятим. Там павлик там нас отів Рижий. Да. Ми його Рижиком назвали. І о, підполагаємо, що такий... він демон був такий... в прошлом житті. Да он там, он там, в том кустике. Там, возле столба, там в кустике. Ну так, Паша, а ты потом, когда я он там, там садила, да? Возле песка, ну там песка еще не было тогда. Короче, и ты вы, короче, мы тут сидели слишком много короче. Короче, короче, короче. Вон и там, там равликов собирали, а я вот тут сидела. А вон там, в том проклятом дереве, начал что шумить. Я почула один раз, думаю, показалось. А потом, короче, он еще раз и Я думаю, сначала что ежик втекла, чтобы не рисковать. А потом вообще на улице не выходил после того момента. Ну, да. Паша, дивись. Это еще тюльпанчик раздавленный. И Паша его порвал. Ну, конечно все либо порвать ось що це кустик и тут тоже было паранормально явище короче мы з паликом поссорились и паблик нагукає з а тут ветка була повністю корнем вырвата потом на цена ежик коса... дивіться все ежик настоящий ежик дивіться йожик! Ви його не бачите ежик бачите не трогай его Йожик. Йожик. Ой, у мене там в вдомі Йошка так много зараз велась, і це, мабуть, один із них. Ой, може я можу я Так він зараз шипіти буде і закрутиться в клубочок і буде дебовколе. Головне, щоб він до мене не пішов домой через роки, бо він переселявся просто. А коли Я бачу, вигуляв свою собаку дам, я просто побачила, що щось що, що, що шевелилось. тут еще колы ежиков не бачил. Ну, короче, много паранормальных явищ было. Мы и тут... Ежик это тоже паранормальные явищ. <свят> мы тут очки нашли. Когда это папа и там больница при... ну, не скоро проехала. Мы, короче, там стоял вор. И там очки у него спали, и мы их нашли. Потом, короче, тут мы зубы чист нашли. Потом мы нашли кость от колена. Ну, животного, конечно. Не подумать. Ой, який хороший, блин, ёжики. <решил> я тоже хочу для видео подойти. Это ёзик. Блин, с этим ветром. Не мешайте ёжика дивиться. Ёзик. Он злякался. <решил> <решил> ну, как всегда, Павлик всех обозвать, главное. Ты он живый? А что ты думала, мертвый? Ой, блин, я а никогда так близко не бачила этих ёжиков. Ну какие кин хорошие, хорошие такие. А на этом моменте мы заканчиваем видео, Пашеч. Да, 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 Пашеч, да? Да, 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 да. Вместе с языком. Всем пока, пока. Пока.